Привет, вы на канале Кому ТВ, и сегодня я вам покажу 3 основных звука в битбоксе. Битбокс это с латинского переводится как бить стекла. Первый звук. Называется он бочка. Делается он так. Говорите б, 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 б. Убирайте, и получается б. Второй звук. Глухая Т. Делаем все так. Говорите т, потом ты. И как бы укорачивайте и делайте, чтобы оно поглуше звучало. Вот так. Если у вас получилось, то молодцы. Третий звук. Не знаю, как это он называется, но вот как он звучит и как делается. Говорите слышите? Вот. И чтобы убирайте, и чтобы поглуше делаете. Вот так. И что получилось вот так. Если получилось, то молодцы. И ставьте лайки, комментарии и побольше просмотров, пожалуйста. Всем